<laughs> Потому, не, будет, поэтому... не обижайте Техасы. Чили конкарне это не мексиканское блюдо, а это величайшее блюдо из Сан-Антонио, Техас. А как вообще готовится традиционно? Сейчас покажу. Смотрите это видео. Дамы и господа, сегодня приготовим величайший чили блюда блюдо из города Сан-Антонио, Техас. Техасы любят это блюдо, вообще его обожают. Раньше было целое уличное, э, уличное блюдо. Вот они просто прямо на улицу ели, вот, а -а -а, с фри и со сметаной. Безусловно, блюдо вошло э, в мексиканскую кухню, кухню Tex -Mex. Вот Поэтому уже многие думают, что это не совсем техасский. А техасцы, наоборот, они каждый раз подтверждают э, техасские корни этого блюда, устраивают фестивали, дегустации, конвеншн. Э, все про чили-конкары. Буквальный перевод. Чили ⁇ это величайший чили, который традиционно ⁇ это чили-халапеньо. Вот. Если у вас нет халапеньо, в возьмите хала хала халапеньо, если у вас нет халапеньо, возьмите вот просто, просто чили. Чили, кон, то есть вместе с карне. Карне – это говядина. Главное – это вот, это вот и это вот. Черная фасоль, да, потому что вы же знаете, что все вообще, в Техасе едят фасоли. Они говорят, что даже ангелы едят фасоли в Техасе. К этому добавляются разные ингредиенты, как, например, лук, чеснок, немножко сладкого перца и, безусловно, специи. Традиционные специи, которые входят в это блюдо, это зира, Кориандр. Кориандр и сухой, и кинзу тоже, потому что кинза очень любит в Сухарсе. Все очень прямо обожают. Черный перец и острый чили. Берем лучелли. Пока немножко оливкового масла. И еще лук. Чем больше лука, тем вкуснее будет. Лучели достаточно. Чистучини. Два. Три. И четыре. Обжариваем. Чистучини. Лучели. Без фанатизма. Немножко красного сладкого перца. Вот так. БФ. А, сюда. И однозначно чили. Чили нужно много, потому что это основной компонент. Чили, кункарни, без чили остается только кункарни. А что это такое кункар? Большая, непонятно. мощнейшие чильоны. Вот так. Ну, если вы хотите, чтобы вами гордились техасы, то секрет – это мясо. Да, потому что многие используют фарш, а техасы, не дай бог, а, фарш – это вообще страшнейший. Вот. Мясо нужно резать ножом. Oh, e voilà. Tipir abjarimun gnasar. Oh, gnasar. Gnasar. Biffone. настолько острый, что прямо а, прет, прет. специи по техаски Сушеный чили. Мощнейшее количество. Черный перец. бф, Зира. Мощнейшее количество. О. Немножко корица. Корица. Тоже без фанатизма. И кориандр. И вот. Сейчас перемешиваем. О -о -о. Вообще. Жители города Святого Антона, то есть сан антонио будут очень рады увидеть, насколько вы прямо отехосизировались. Э, Теперь пора Добавлять величайшая фасолизация, О, техасская фасолизация. И только сейчас это стало настоящим техасским блюдом. О, наконец! Без фасолизации могло быть из, из Миссури, или вообще из или Иллинойса, не из Техаса. Обычно, когда кто-то кладет фасоли в вообще блюдо, техасцы все встают и ну, да, Техасе считается, что томатный соус не входит в чили конкарны, А если входит, то совсем чуть-чуть, чисто так для колорита. Вот. Поэтому мы символически кладем вот ложечку и все. Немножко кинзелли, кинзелли, вот, кинзелли. и говяжий бульон. Чили кункарный очень... Чили -кун очень долго тушится, потому что мясо должно быть прямо очень-очень-очень мягко. Очень. Прошел час. Ну, вы, между прочим, могли бы его тушить еще дольше. Два часа, три часа. Чуть полгода вообще. Но поскольку мясо, которое мы используем, очень мягкое, величайшее, час больше, чем достаточно. Немножко посолим. О. Поперчить не надо, не надо уже нормально. Все Ждем, пока последний бульон немножко испарится и наши чили конкарны готов. Попробуем. Консистенция, она идеальна, она, она такое, нету жидкости, зато очень кремные. Наше величайшее чили конкарны готов мощнейшая порция. Здесь подготовили наши фри. Фри, фри. Мега фри. И величайшая техасская сметана. Сметана. Сметана, которая Когда его попробуете и начнете гореть, вот тогда вы поймете, для чего сметана. Вообще. Немножко олив ойл, и вуаля, Ladies и gentlemen, наши величайшие техасские чили конкарны готов. Ммм, величайшие, о, прекрасно. А я, позвольте, попробую прямо из кастрюли. 哈哈哈啊咋了？啊啊啊